Вкусного всем! Медовка львовская или украинским медивка – наиароматнейшая настойка на меде. Запах этой наливки – это запах Рождества, запах праздника и вкус здоровья и медовой сладости. И побеспокоиться об этом стоит за год. Чем дольше она настаивается, а это от двух до трех месяцев, тем мягче и бархатистее будет ее вкус. Нюансы по ходу рецепта, а ингредиенты в конце видео и в описании к нему. Сначала необходимо сварить мед, полтора стакана. И не просто мед, а мешанный мед. То есть смешанный светлый и темный мед. Пропорции около половины на половину. Но нюанс. Темный мед желательно не гречишный. Я использую дуб. Но и другие сорта темного меда тоже подойдут. Густая масса. Нагреваем на малом огне. А вот когда она станет жидкой под влиянием температуры, не доводите до кипения. Иначе мед потеряет свои полезные свойства. Добавляем специи. Мой набор душистый перец крупных зерен 7, гвоздика крупных зерен 7, 7-10 зерен кориандра, 4-5 зерен можжевельника, пол чайной ложки сухого имбиря без горки чуть меньше чайной ложки молотой корицы, щепотку шафрана, можно и меритинского. Необходимо все тщательно размешать. Все специи просты и не все обязательны, но я бы их обязательно использовал. Часто еще добавляют бадьян или звездчатый анис, черный или красный острый перец, мускатный орех, кардамон или ваниль, но на мой взгляд это будет масло масляное. После смешивания выключим огонь. Добавим черный чай с чайную ложку. Не обязательно, но придаст более темный цвет напитку. Оставляем остывать. Когда остыло до того, что можно опустить в мед палец, переливаем в емкость для настаивания. К примеру, трехлитровую банку. Добавляем водку 1 литр. Конечно, выбирайте хорошую по своему вкусу. Кстати, иногда добавляют уксус, рюмку. Говорят, от этого вкус будет мягче. А мы добавим миллилитров 200 мл коньяка. Специи с привкусом коньяка создадут необыкновенный колорит. Но делать только на коньяке не стоит. Тогда будет перебор по насыщенности вкуса. Если нет, не обязательно. Добавьте просто водку. Перемешаем и дадим остыть совсем уже до комнатной температуры под крышкой, чтобы алкоголь не выветривался и только затем добавим шкурку с половиной апельсина. Почему в такой последовательности горячий мед может выпарить алкоголь, но при этом холодный мед будет с трудом смешиваться с водкой. А теплый настой заставит апельсин выделять горечь. Под крышкой настаиваем не более суток. Почему не более, иначе специи совсем разойдутся и будет несбалансированный вкус. Именно поэтому через сутки необходимо отцедить настой через марлю в бутылку, и не просто через марлю, а разорвите пучки ваты и сделайте вот такой вот сэндвич для более тщательного процесса. У нас имбирь и корица были в порошке, их необходимо постараться почти полностью удалить. Процеживаем по чуть-чуть, это не будет быстро. Если необходимо, сдвигайте полоску, чтобы лучше проходило. Получившийся напиток Имеет яркий медовый цвет, а запах такой сильный, что родные учуяли издалека. Спрашивая, что скоро Рождество? И этой настойке необходимо настояться не менее недели, а лучше 2-3 месяца. Через неделю можно попробовать. Если пробовали в момент отсыживания, был довольно резкий вкус. А вот после выдержки он становится мягким и нежным. И ароматным, и медовым, и во вкусе, и в запахе. Подготовьте праздник, это так по-домашнему и так романтично. А для побывавших во Львове на Рождество, напомнит ароматы праздничных улиц этого прекрасного города. К слову, в свое время рецепт взят из сборника «Львовская кухня». Смачного, как говорят во Львове, вкусного и вам! А мы ждем вас на канале Корчма. Подписывайтесь и будьте здоровы!